Пассажирские перевозки – вопрос, который длительное время не может найти благополучного разрешения в Алекминске. Проблем у предприятия, которое отвечает за эту услугу, все больше. Если перечислить основные, непосредственно сами автобусы, точнее их полный износ и отсутствие новых, а также водители, опять же их отсутствие. В первую очередь проблема – это отсутствие водительского состава. Многие бывшие водители автобусов перешли в другие организации, кто-то вышел на пенсию уже. В нашем городе, к сожалению, обучить водителя на категорию «Д» нельзя, не представляется возможным. То есть приходится людям выбираться в Якутск, в Иркутск и так далее, там уже обучаться. Вторая проблема – это устаревший парк автобусов. На данный момент у нас из общего числа автобусов, которые есть, только четверть имеют износ менее 100%. То есть основные автобусы, они уже все списаны, они уже на линию не могут выйти. И время идет, и автобусы меняются. И даже те, которые сейчас работают, они уже через несколько лет не будут соответствовать ни требованиям безопасности, ни требованиям комфорта пассажиров. В Алекминском районе за перевозку пассажиров отвечают МАУ СГХ и ИП «Шараборин». У одного перевозки внутригородские, у второго – межпоселенческие. Собственно, проблемы похожие. У МАУ СГХ в наследство от прошлых предприятий небольшой гаражик, он же ремонтный бокс. Лишнего места нет, автобусы стоят в притирку. Больше за счет того, что у СГХ ремонтировать уже почти нечего. Значит, в первую очередь не хватает водителей. Также не хватает самих автобусов в первую очередь. Сколько у нас вот на сегодня по городу ходит? 3 автобуса. 3 автобуса. Вот сегодня, да, допустим? Да, 1 автобус на ремонте стоит, 1 автобус заморозили, потому что нет места в гараже его поставить. То есть он, в принципе, уже он ходит, вообще может ходить этот автобус? Ну, да, ходить-то может, но места нет в гараже, понимаете? Один вот этот на гараж, только ремонтный гараж, и мы все там вот стоим все в одном ремонтном гараже. То есть даже ремонтироваться, в принципе? Даже ремонтироваться, даже места нет ремонтироваться. А стояночный гараж, отопления там нету, потом он нынче опять погорел. Ну, в принципе, мы все вот в одном гараже ютимся. То есть все сейчас в одном месте? Угу. А сколько вас вот водителей именно? Вы же работник СГХ? Нет, я участник. Вы участник, да? Ага. Сколько там вот сейчас, допустим, работников именно СГХ? Я даже не могу сказать. Но вот один точно есть, такой вот наемный. Действительно, понять можно, но только если тебе самому не надо ежедневно добираться с одного конца города в другой. А рано утром, да еще в хороший минус, задание превращается в сложно выполнимую игру остаться в живых. Между тем, в микрорайоне Аэропорт бывает и так, что автобуса просто нет. Аналогичная ситуация и с поселком Нефтебаза. Это такая проблема. Я каждый день езжу на такси. 300 рублей туда, 300 обратно. Автобусы как не ходили, так не ходят. Мы обращались в прокуратуру, результата никакого. И сейчас они нам практически не отвечают. И мы не знаем как. Вот так и езжу на такси. Сколько заработаю, столько проезжу. А сколько, получается, времени вот такая ситуация? Ну, уже давно уже с осени это. Даже не с осени, а с лета началось. Но летом, ладно, в отпуске были. А сейчас мы все работаем. Мне надо вот к 7:30 здесь быть. А я только на такси. 300 рублей туда и 300 обратно. А школьники как добираются? Школьники пешком ходят у нас очень часто. Ну, сейчас вроде вот... У них, во-первых, они очень долго ждут в магазинах, потому что перерывы большие. В общем, это очень сложно. Проблема страшная. И уже мы не знаем, куда обращаться. Это в порту такая? Да, в порту, да. Сколько километров у вас? 4,5. 4,5 километра. Да. Но дети, страшно, что маленькие дети ходят пешком. В порту есть вот сейчас... У нас есть, разновозрастные дети и ходят пешком. Еще ладно, эти старшеклассники, а ведь есть и начальные классы, которые ходят пешком. Поэтому эта проблема очень такая... глобальная. Самые проблемные маршруты, самые больные точки – это маршрут номер 2, автовокзал Аэропорт, маршрут номер 6,
Это микрорайон Новостройки, маршрут номер 7, автовокзал, нефтебаза. Сколько вообще автобусов требуется, чтобы, ну, допустим, на линию? Мы понимаем, что утром это время, когда выезжают в сад, это выезжают, когда дети в школы. Вот как тогда справиться с нагрузкой? Сколько автобусов необходимо для этого? Но если мы говорим про маршруты, которые я озвучил, это 2, 6 и 7, это как минимум нужно 4 автобуса. На 4 единицы были поданы заявки уже от нас в адрес Министерства транспорта. Это 2 автобуса ПАС и 2 автобуса Газель Next, новые. Ну и по городу, по городским маршрутам это номер 1 и номер 5. Ну, желательно, конечно, тоже добавить еще туда хотя бы 1-2 автобуса. Купить новый автобус, стоимость ПАЗа начинается от 5 миллионов. Сумма более чем значительная, да и автобус нужен не один. Проблема перевозок вставала и в прежние годы. Тогда частников в этот бизнес неохотно допускали, старались сохранить муниципальные перевозки. Сегодня это стало понятно. Частнику просто невыгодный ряд маршрутов. Осудить частника сложно. Работать, оправдывая только расходы, никому не интересно. Маршрут проблемный, на ваш взгляд? 7 и 2. Причина? Ну, например, для меня он проблемный, то что, во-первых, там народа мало ездит, во-вторых, это далеко, во-вторых, это, в-третьих, это, невыгодно совсем. Если брать вот городской маршрут, у вас основной выезд – это городской маршрут? Да, 1, 5. Самые вот такие, сколько получается рейсов, если брать, то вот они действительно актуальны? 3 рейса утренних, потом уже как бы до обеда там, в принципе, уже никто не ездит, уже все в школе, все на работе. Потом кто-то на обед, и кто-то, вечерние 3, наверное, рейса. Все. В основном, да? А как вот утром складывается ситуация, вот когда работают полностью школы, детские сады? Автобусов не хватает. Хватает все-таки. Да, и мы же ездим полником прям, как забиваем эти автобусы. Как, на ваш взгляд, как можно решить проблему? Как вы думаете? Как такую проблему решить? Самих водителей даже нет, понимаете? Сюда же не поет работать за копейки. Откуда-то там, не знаю, там, из других районов. Нужно человеку платить жилье, зарплату, дать ему автобус. Даже автобусов даже нет. Что ему дать? Есть ли варианты решить вопрос? На сегодняшний день мы ведем работу по определению единого перевозчика, и который в городе будет ездить, и будет ездить в районе. У нас остается острая проблема, это наши отдаленные микрорайоны города, это село Нефтебаза и село Авиапорт. Это планово-убыточные маршруты, они субсидируются с бюджета, туда очень сложно найти какого-то отдельного перевозчика. Поэтому мы сейчас совместно с администрацией района определяем единого перевозчика, который уже будет все силы аккумулировать и уже будет расставлять свои автобусы по всем направлениям и района, и города вместе. Вот. Кроме того, нами подана заявка, так как существующий автопарк он очень изношен у города, нет автобусов, которые бы не были изношены на 100%, они все на 100% изношены. Мы подали заявку на 5 единиц техники в Министерство транспорта, сейчас ожидаем ответ. Пока еще определяется механизм, либо это будет льготное кредитование, либо это будет совместное кредитование с Министерством транспорта и перевозчика, непосредственно нашего городского. По кадрам сейчас вот этот будущий перевозчик, он уже готовится к тому, чтобы зайти в город, и водители привлекают уже из-за пределов районов. То есть местными водителями все-таки проблема остается? Пока проблема остается, да. У нас при потребности в 6 автобусов ежедневно у нас выходит 4 автобуса. То есть 2 автобуса двух водителей нам ежедневно нужно еще дополнительно. Вопрос обсуждали с возможным претендентом на роль единого оператора по перевозкам ИП «Шараборин». Он не понаслышке знает, что это такое. Именно он занимается внутрипоселенческими перевозками. На сегодняшний день есть такое мнение, что можно организовать единого перевозчика. Как вы относитесь к этой идее, как считаете, насколько это действительно реализуемо? Я считаю, что да, действительно, единый перевозчик, он должен быть, потому что
А сам Алекминск, ну, получается, межселенческие и городские перевозки, ну, находимся как будто бы, как можно сказать, на острове, да? И между расстояниями от Солянки до Нерюктяя у нас и город. То есть мы захватываем также и город, и, когда ездим в деревню. И для этого нужен, чтобы был один перевозчик, да, один ответственный человек, который будет назначать маршруты, диспетчерская служба будет единая. Поэтому я считаю, что да, должен быть один перевозчик. Я слышала, что вот эта идея, ну, это предложение было озвучено и именно вам. Вот как вы относитесь к этому? И как вы считаете, как вот вы видите, как это должно было сделано? Ну, чтобы это все возобновить, нам надо сделать очень большую работу. Это, во-первых, чтобы была база единая, да, соответственно, автобусы. Потом у нас очень проблематично с водителями категории D. В этом направлении тоже работаем. И город, я знаю, что работает, ищет водителей. Но пока никто не откликается. Если вот эти проблемы будут решены с автобусами, с водителями, то я думаю, что в ближайшее будущее начнем работать вместе и с городом, и с районом. В районе также обсудили возможность объединения. Пассажирские перевозки автомобильным транспортом у нас, конечно, это, ну, во всех уровнях она убыточная. Необходимо выделять дотацию, да, и надо к этому решению подходить как, ну, комплексно. Поэтому мы за то, чтобы объединить районные перевозки внутригородскими перевозками, чтобы один оператор работал в этом направлении. Вы считаете, что это вот, ну, даст именно выход из ситуации сложившейся? Да, раньше так оно, до этого так оно и было, и мы возвращаемся к тому, что было. Пришли к тому, что стоит вернуться. Да. У нас сейчас имеется предприниматель, который, ну, серьезно подходит к этому вопросу, который имеет лицензию на перевозку пассажиров именно в этом направлении, имеет автопарк свой. Ну, надо помочь, конечно, ему база, чтобы была диспетчерская служба, ну и ряд работников, которые, ну, автовокзал может быть тоже так же, чтобы ну, работал именно под перевозчиком. Пока спор до обсуждения, на улице суровая зима, и населению совершенно неинтересны словесные баталии. Хватает их на остановках, особенно в утренние часы. Очень трудно приходится родителям с детьми, которые, значит, могут не прийти, не привезти детей из-за того, что не ходит автобус. И вот в этот год буквально эта проблема стала для города очень большая. Конечно, как автобусы, ну и также закрыты все такси, которые можно было заранее заказать, которые бы подъехали вовремя, но не всегда можно надеяться на индрайвер, потому что при понижении температуры уже очень сложно вызвать. Ну и кроме этого, это большие же деньги, это большая плата. Например, у нас есть работники, которым приходится каждый день ездить. И в 7 часов, самое позднее, это минут 10-15 8, они должны быть уже на работе. И приходится заказывать такси. И если педагог в день тратит по 600-700 рублей на то, чтобы приехать на работу, но я думаю, что это никуда не годное.